Доброе время суток, мои дорогие подписчики, зрители канала, гости канала. Приветствую вас на своем канале. Желаю счастья, здоровья и любви. Благодарю за лайки, благодарю за комментарии. Это помогает развитию канала. Я очень рада, что мои э, мо- э, мои труды не проходят даром и что-то помогает. Благодарю за все, что вы мне желаете. В 1000 раз больше желаю вам. А сегодня я хочу сделать такой расклад. Вы понимаете, что он общий. И что-то все равно кто-то подчеркнет, если вы нажмете на кнопку в любое время на это видео, это значит, что вам нужно было что-то услышать, что-то для себя сделать, какие-то выводы. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, что было, что будет для вас, для сердца, для дома, на что вы не надеетесь, чем сердце успокоится, чем дело кончится. Загадывайте период времени, э, что будет происходить в вашей жизни. Может, что-то предупредят карты. Я взяла карты Ленорман, предсказательные карты. Они очень мобильные, но очень хорошо говорят. И будем смотреть. Я заряжаю карты, выхожу в поток. Вот и пришла такая информация сделать такой расклад. Итак, ждите скоро письма. Какую-то весть для вас придет для вас. Итак, стучит. Дерево стучит, вам что-то хочет передать ваш род. Также стучит то, что вы крепко будете стоять в скором времени на ногах, что у вас будет такая броня, что вас не пробить. Вы какие-то зафиксируете свои дела, свои возможности и будете стойко стоять на своих целях и будете их добиваться. Стучит, гремит. Гремит книга. Вы узнаете какую-то тайну, и эта тайна очень вам будет необходима. Эта тайна может касаться вашего рода, вашей семьи. Но она еще полностью не, книга не раскрыта, но вы уже на пороге того, что эта тайна скоро перед вами откроется. На пороге стоит гора, на пороге стоит покорение каких-то вершин. Да, будет трудно, вы поставили какую-то цель или задачу, ну, вот сейчас воспроизводить это в памяти, будет трудно, но вы ее достигнете. Какие-то цели очень дальновидные, и пришло время уже воплощать их в жизнь. Что было? Э, Было у некоторых какие-то вопросы по вашему дому, какие-то, может, кто-то делает, может такое быть, и ремонты, или же кто-то занимается покупкой недвижимости. Это было, да, или кто-то планирует взять какие-то кредиты, а также ждать было гости в вашем доме. И также эта карта говорит, что было связанное какие-то новости и какие-то действия именно касающиеся вашего дома. И также может у некоторых проигрывалось то, что в вашем доме появился мужчина. И или же это какие-то возникали какие-то препятствия по вашим каким-то семейным делам, именно касающиеся дела семьи. Э, Что будет, посмотрим у нас.
на пороге друг. Одинокие, особенно люди, скоро встретят своего человека, и вы уже, может быть, в настоящем времени уже встретили, вошел этот человек в ваш дом, но вообще скоро, в ближайшем будущем, появится человек, он будет верный вам, очень хорошим другом. У одиноких это может быть уже человек, с которым вы в дальнейшем будете очень поддерживать отношения не только дружеские, но и любовная встреча. У некоторых проиграется, что на пороге скоро появится ваш какой-то и друг с прошлого, и вы этому очень будете рады. Для вас Для вас много суеты, беготни, очень много разговоров и по телефону, и, может быть, и к вам, и на работе. Очень много вам нужно будет закончить каких-то дел. Но вы будете поступать мудро, то есть вы будете прислушиваться к своей интуиции, и ваши дела разрешатся в положительную сторону. И еще за вашей спиной у некоторых тоже может проиграться очень много разговоров людей, которые обсуждают вас. Но и вам говорится то, что не обращайте на это внимания, что вы правильно все делаете. И те цели и задачи, которые вы поставили перед собой, невзирая на то, что говорят за вашей спиной, вы с этим справитесь. Для сердца. Для сердца говорится о том, что если это женщины смотрят, это в вашем сердце появится скоро уют, какой-то человек, с которым вы можете свить гнездо. Для мужчин то же самое, встреча с какой-то женщиной, которая принесет ваш дом счастье, уют. У некоторых это может проиграться также, что вы для сердца мечтаете куда-то поехать, куда-то вылететь из своего дома, и это вам удастся, и все пройдет благополучно. Давайте посмотрим, что для дома. Ваш дом, смотрите, письмо, известие, и это известие будет очень хорошее. Вы, может быть, уже и не ждали этого известия, но у некоторых это будет касаться любви, у некоторых это известие, документы какие-то, это какие-то могут быть и письмо, и касаться и документов, может быть, эти документы придут и насчет получения какого-то наследства, или документы на там вашу квартиру, или документы получения кредита. То есть это вас будет, известие будет хорошее, которое вы давно ждете. Или же известие внезапное, которое принесет вам большую радость. На что вы не надеетесь? Прекрасная карта. Одинокие встретите свою любовь. Это вообще лилия, это карта исполнения желаний. Это начинается белая полоса в вашей жизни. То есть то, что вы задумывали, вам будет приходить и помощь. Но это больше связано с таким вот с получением помощи, встречи с какими-то людьми, которые будут нести только счастье в вашу жизнь. И это вы уже не надеетесь, но начинается в вашей жизни новая светлая полоса. Чем вы сердце успокоите?
Посмотрите, башня, и эта башня не разрушенная. Некоторые успокоят сердце, когда получат известие из каких-то учреждений, там, некоторые получение работы, согласованность, какие-то крепкие отношения со своими партнерами получат отношения. Некоторые получат предложение руки и сердца пойти и зарегистрировать уже ваши отношения, потому что это лилия, это белая полоса. И вы свое сердце успокоите, что уже началась стабильность в вашей жизни, уже пришла стабильность. И это прекрасно. Прекрасно очень. И чем дело кончится? Корабль. Корабль это может быть, вы соберетесь в какое-то путешествие. Корабль это тоже постановка целей, каких-то целей, и вы их вы их достигнете по кораблю. Вы шли к этим мечтам, своим исполнению, там, своих желаний, получению хороших новостей медленно, но сейчас это летит уже паруса все надуты у корабля, и вы скоро получите тот результат, который вы давно ждали. Прекрасно, прекрасно. И вы знаете, вот посмотрите, такой расклад просто, вот я заряжала карты, просто получился так, что у вас, правда, в жизни начинается новая полоса, и что вы будете, вам будет помогать и семья, и ваш род. Единственное, эти препятствия, которые у вас будут, это не такие препятствия, потому что вы поставили себе какие-то очень такие грандиозные задачи, будут препятствия, но вам будут во всем сопутствовать удача. Новая белая полоса в вашей жизни начинается. Не суетитесь, и друг вам идет. И это может быть не только друг в личной жизни, но это может быть и какой-то хороший компаньон, который пойдут у вас дела просто вспять, и вы все получите, и вы получите то, что вы хотели. Вы этого достойны. Вот на такой ноте я хочу закончить свой расклад. Здоровья, счастья, любви. То, что вы мне желаете в 1000 раз. И чтобы у вас эти мечты, все свои эти мечты сбывали, чтобы вы открывали тайны рода, какие-то тайны за вашей спиной, чтобы вы их преодолевали, и все у вас в жизни получалось. Пусть будет в вашей жизни белая полоса, хорошее известие, друзья, крепкий дом и удача везде и во всем. До новых встреч!